Ну а теперь поговорим. Мне никогда не было так страшно. Я случайно разрушила заклинание. Неожиданно меня Случайно? окружили чудовища. Если бы не ты, не знаю, что Если бы бы не было. ты, если бы не я, да? Чего ты? Я сейчас все тебе объясню. Давным-давно О, началось великий мудрец давным-давно, Лао Цзу мудрец, несколько столетий Лансунг, не велел мне все. единеть. Что же мне делать? Да ничего, просто Я ничего не должна идти делать в и не открывать, и не вообще просто жди, сиди до утра и я не знаю, не чуди, короче. Чуть могу сказать.